Спасибо большое. Поздравляю всех с прошедшими новогодними рождественскими праздниками. Желаю вам подготовиться хорошо и святки у нас продолжаются к Рождеству. Рождество прошло к крещению. Сегодня мы еще с вами собрались по такому поводу. На выполнение закона о декоммунизации в городе Первомайском подлежит переименованию несколько улиц. И срок, к сожалению, уже для их переименования истекает. До 28 февраля мы с вами должны, ну, я как голова, выдать распоряжение, каким чинити это переименование. В основу своего распоряжения я хочу положить ваше мнение, которое мы сегодня с вами пытаемся собрать благодаря голосованиям по форме бюллетеня, которую вы получили при входе. Она достаточно простая. Напротив номера написана улица, которая подлежит переименованию и варианты ее названия. Название улиц мы предварительно собирали по консультациям в, в трудовых коллективах, проводили онлайн опросы на интернет-ресурсах, были отобраны на заседании топонимической комиссии наиболее популярные названия. И, в общем-то, сегодня варианты их выносятся на ваше, на ваше рассуждение. В поле против існуючі назви вулиці ви повинні позначкою плюсик визначитися з назвою яка пропонується. В кожній пронумерованій графі ви робите ну, одну відметку напроти одного названня. Також на ваше усмотрення виноситься ще такий важливий вопрос, як доцільність перейменування міста Первомайські в Україні. Сегодня разная э, сложилась судьба с городами э, с таким названием. Э, в Луганской области город переименован первомайский, в Николаевской оставлен, и под обязательное переименование он э, в список обязательных переименований не попал, но э, часть общественности высказала такое мнение, что его название там, не соответствует принципам там, топонимики и сложно идентифицировать, но мы знаем, что в Украине очень много городов с таким названием, и мы не имеем якобы э, некой индивидуальности. Э, здесь прошу вас тоже определить определить, если большинство горожан решат, что все-таки нужно нам это переименование, то будут созданы еще одни дополнительные общественные слушания, на которые мы вынесем варианты с названиями городов, и это уже будет более сложная юридическая процедура, там нужна будет регистрация с паспортами. Сегодня мы просто опрашиваем ваше мнение, как вы считаете, мы должны сохранить название нашему городу или все-таки возможно подобрать другое? Ну, это да, сделайте в бюллетенях. Так, ну, в основном, что касается, да, названия, которые новые вступят в силу после издания распоряжения, не, ну, не потребуют от вас каких-либо финансовых затрат субсидии, лицевые счета коммунальных служб, они автоматически начнут использовать новые названия. Все старые документы будут действовать до момента выдачи новых документов. Только новые документы будут выдаваться уже с новым названием улиц и значительных финансовых, скажем, трат это не повлечет за собой. Косвенные какие-то, понятное дело, что неудобства возникнут. И сегодня те улицы, которые там в Харькове уже переименованы, в других городах, но есть некая путаница до того момента, пока вы начнете уже привыкнуть к новым названиям и все начнут использовать одно и то же название. На самом деле, к сожалению, другого шанса закон не дает нам оставить прежние названия, не представляется возможным. Есть разные интерпретации закона, но логика такова, что если мы до 28 февраля не переименуем наши улицы, нам улицы переименуют губернатор Харьковской области, в общем-то, без учета нашего мнения. Поэтому, чтобы наше мнение все-таки было учтено, и мы с вами имели те названия, которые выбрали сами, ну вот сегодня мы проводим это мероприятие. Так что да, я... Мы решили формат этой встречи. Вы свое мнение будете выражать в этих бюллетенях, не переводить, не давать время для выступления, обсуждений, потому что людей много, всем дать возможность высказаться ну, сложновато. Я бы просил просто вот свое мнение выразить в такой способ. И нам легко будет обрабатывать эти ну, бюллетени. Будет проведено заседание в понедельник на 10 часов комиссии, где, надеюсь, они за один день справятся, потому что, как бы, ну, бюллетени 10 вопросов, их нужно будет разнести в специальные ведомости, и мы новые названия публикуем в средства, в средства массовой информации. Я думаю, что до конца недели вы точно их увидите. Вот. Так что, ну, по процедуре есть вопросы? Ну, спасибо, тогда прошу определяйтесь. Благодарю наших артистов еще раз за концерт, который они нам показали. Вот. Вам хорошего настроения. Надеюсь, это обстоятельство вам праздничное настроєння не испортит. Благодарю вас. Дякую, Микола Миколайович, але це ще не весь концерт. У нас ще є один гець, який прямо зараз вийде на сцену і порадує вас своїм виступам.